Всем привет! А давайте сегодня приготовим с вами целебный инжирный сироп от кашля. Для этого нам понадобится молоко и инжир, а также молотый имбирь, куркума, приправа для кофе и тутовый сироп душап. В первую очередь промоем инжир и замочим в теплой воде на 20 минут. Далее мелко нарежем инжир и добавим горячее молоко. Доведем массу до кипения и оставим томиться на медленном огне примерно 30 минут. Через 30 минут добавим 2 столовые ложки сахара, пол чайной ложки молотого имбиря, куркуму и приправу для кофе. Приправа для кофе уже содержит молотую корицу, кардамон и гвоздику, что очень полезно для нашего организма. После добавления специй обязательно нужно убавить огонь и оставить так томиться на 20 минут. Наш будущий эликсир нужно немного остудить. Далее сироп перельем в чашу блендера и добавим 2 столовые ложки тутового сиропа душап. И наш чудо-эликсир готов. Рецепт, который я вам показала, поможет побороть затяжной кашель, преодолеть бронхит, выведет мокроту, смягчит гортань, но также усилит собственный иммунный потенциал. Напиток также применяют при сухом и влажном кашле, коклюше и ларингите. Дорогие мои, я каждому из вас желаю крепкого здоровья, благополучия. Не болейте и берегите себя. А с вами была Лаля Сергеевна.